Bye-bye. В ефірі знову програма Дектор ринку. Ми будемо розбирати ключові події в економіці України. У нас є три новини, які ми вважаємо найголовнішими цього тижня. Спочатку його да МВФ, і перша з них позитивна для України, несподівано позитивна для України. МВФ погіршив прогноз світової економіки. Але в одночасно покращив прогноз для Украины с нуля до на 0,4%. Не десятых для Украины, потому что понизил прогноз на 2014 год и для нас снижение факт снижения прогноза по мировой экономике, особенно по развивающимся странам, это более негативно, чем технический пересмотр показателя по итогам 2013 года от нуля до плюс там 0,4 это на самом деле никакой разницы, как же нет никакой разницы между прогнозами там на роста плюс 0,5%, минус 0,5%. Итог происходящего, на самом деле, за несколько месяцев, все прогнозы пересматривают вниз. Почему? Потому что пересматривают динамику промпроизводства, прогнозы по промпроизводству, или, к не улучшают. Вот. Потому что ожидали, что во втором полугодии будет улучшение в мировой экономики, а наше промпроизводство будет выравниваться, экономика в итоге где-то на 0,5% по итогам года и выйдет. Но улучшение не состоялось ни в мировой экономике, ни в нашем промпроизводстве. В итоге люди потихоньку, последние где-то три месяца, знизили прогнози до нуля до небольших отрицатних значень, так от в цілому, якщо дивити. А це вже, покраще по нас в українській економіці, це на фоні того, що у нас рейтинги будуть знижені всі, всіма всіма рейтинговими агентствами. Тобто, десь ось зв'язок між рейтингами і економікою. Тут Ну, рейтинг Рейтинг це платежоспроможність, неких зайомках. Рейтинг і прогноз економіки це такий ж самий сигнал для умовних інвесторів, або там для кого це два? Це сигнал, як себе поводити, як оцінювати команду. Uh, Це нюанс. Те, те і те не має ніякого сенсу і значення, правильно? Нас агресивно понижають одно рейтингове агентство, завжди буде одно ну, якогось рейтингове агентство, яке буде агресивніше, ніж uh, два інших. Це історичний закон жанру, хтось має на всякий випадок робити таку ставку, от якщо ми будемо праві, ми на цьому потім заробляємо, якщо ми ошибались, нам no, потім yes. ніхто не вспомнить. No, no. да. Почекайте, рейтингове агентство не заробляє гроші. Мы им все равно не верим, думайте. давайте не будем брать рейтинги, да, мы, да, мы это просто yes. И процесс пересмотра моделей тем же международным фондом – это длительный процесс, они намного раньше, видимо, понимали, что у них будет какое-то повышение по Украине, чем случился пересмотр рейтингов. Мы же не должны забывать, что перегнос, пересмотр прогнозов фондов – это не разовая акция, вот нам, мы собрались вечером, кто-то говорит, мне плохой сон про Украину приснился, давайте что-то поменяем, нет, это стандартный процесс, они в апреле и в октябре стандартно меняют все свои модели, они публикуют результаты пересмотров полугодичных. И они не привязаны к текущим событиям. Здесь вопрос не в здесь вопрос в небольших предпосылках, которые они закладывают. Возможно, они заложили там чуть-чуть другие цены на сталь. У них по модельке вышло, что о, не 0, а плюс 0,4. Это не столь принципиально. По предпосылкам они ничего не поменяли на самом-то деле. Ключевой тезис Международного фонда, если смотреть на весь пересмотр, вот октябрьский, состоит в том, что рост развитых стран не будет компенсировать замедление роста в развивающихся странах. Я не отмечаю эту интересную штуку. Они говорят, что мы не знаем, мы не до конца сейчас понимаем, и наверное, ни у кого нет ответа на вопрос, что происходит в развивающихся странах. Это циклическое замедление, то есть за ним будет идти, соответственно, ускорение роста например, там, в следующем году. Или развивающиеся страны уперлись в потолок роста и без структурных реформ там ничего хорошего в ближайшее время уже не будет. Вот эта, вот такая постановка вопроса: она очень интересная и важна для нас, потому что нас, в общем-то, тоже касается. Ну, будет как Крым еще развивается, она чуть признается, это разумную краину. Нет, еще постельно разрастает, была она полный потолок. До, до всех на память ставили, або вона. Что это Там было? Какие-то какие-то странные понятия. Разве это разве что это такое вообще тип понятия? Высновок у нас такие. У нас на самом деле высновок такой, такое, что здесь от 0 до 0,4 разница вообще невелика. И это все. Можно на это да? ошибка. А нужно смотреть на глобальный взгляд. МВФ все-таки для себя акцентирует, что ситуация мировой экономики совсем не выглядит хорошо, даже несмотря на то, что в Соединенных Штатах все более менее хорошо. Европа может быть выйдет из рецессии там, под конец Нет. года, если у нас случится. Но все равно ситуация не улучшается. За что... в Штатах все добре, мы еще повернемся. У нас наступная новина. Литва скажется на Россию в сот. У нас много было размов про то, что Украине нужно на Россию до сот, за то, что она блокирует украинские товары на мотнице на кордоне Украины, Украины с Россией. Ну, тут, смотрите, тут ситуация достаточно интересная. Всемирная организация торговли, она регулирует вопросы торговли, то есть квоты, пошлины и так далее. Любые таможенные барьеры, которые это могут мешать. А россияне же никаких торговых барьеров не вводили. Фактически они пошли другим путем. Они признали, что некая продукция, ну, там, в молочная продукция Литвы не отвечает нормам... Стандартам какого-то да. качества. Вот. Поэтому я не вижу, где здесь вот э, Всемирная организация торговли может найти там, поле для своей деятельности. То есть получается, что они разве что могут опротестовать и доказать, что на самом деле там не было, но это вопросы другие, это уже какой то какие-то медицинские проверки должны быть, там, какие-то химические суд. тесты ну а суд ну так суд должен сначала сначала должна экспертиза провести причем какая-то независимая это суд не экспертиза может, суд не может суд вот если будет экспертиза экспертизу. и даже после этой экспертизы они не, не снимут тогда суд скажет что вот то есть суд не может быть арбитром таких Скажем так это а длительный юридический процесс, эффективность которого достаточно сомнительна. Это в большей степени, наверное, акт перед своими избирателями, перед своими гражданами, что мы не сидим сложа руки. Да, ну, -то так, если да посмотреть хотя, на ситуацию. Вот, Нужен, ну, ну, например, это всемирная организация да. не единственная. То же самое и ООН, да, да, вот вот такие огромные организации, они на деле, они не имеют э, каких-то серьезных рычагов влияния фактически звонок президента куда более эффективен, чем вот обращение. А президент в одном из интервью там заявила, что она не собирается звонить Путину почему-то. Она, она, вот интересная мое, мое, дело это Запад, а дело там Кабинета Министров это Восток. То есть то ли она боится Путина, то ли не знаю, честно говоря. Тогда у меня вопрос. Вот есть определенные организации торговли, так? Они запрошивают Крым членов для того, чтобы там покращить и развивать и там внутрен... внутреннюю виробнику цих уже Там є в складі цієї, цієї організації, вони мали там більше ширше ринки для збуту своїх товарів. І, в принципі, і Литва, і Україна були в сод на момент е, того, як Росія туди вступила. Вони раніше вступили, і Литва ще, ще раніше. Знаючи про те, що Росія це країна, яка діє не за ринковими принципами, коли рішення приймається перш, перш за все через політичну доцільність. Чому країни прийняли до СОД Росію, знаючи, що потім... не сможет, ну, вони они не математику взважили, щоб якось знаю нею нас. Потому что ну, я здесь Подтверждаю, что тезис, о котором я говорил, что эта организация, она выглядит очень круто, она выглядит очень большой, всемирной и так далее, но на деле она не имеет реальных рычагов, это просто скорее формально. Ну, не то что Скорее, ну да, есть некоторые критерии, да, но нельзя сказать, что это. Не мы организация... массаж. Я Мы там я, уберем какие-то пошлины, да, вы нас примете. Они сказали, о, хорошо. Убирайте, есть мы ответ на твой вопрос. Мы да сами. Я помню вынимали, на конференции перед вступлением Украины в ВТО да. звучал такой тезис, в том что а, мы ничего от этого не выиграем на самом-то деле. Uh, ничего особо не потеряем в долгосрочном периоде, но ничего uh, и не выиграем. Единственный там, потенциальный бонус мы сможем в uh, России впоследствии диктовать УСЭП, потому что она будет вступать потом. На что был очень да, качественный да, контраргумент, да, да, да. ребята. Украине позволят качать свои права только в рамках того, насколько это хотят другие более крупные игроки. Точно так же и здесь. Не думаю, что страны Прибалтики имеют такой экономический вес просто даже не политический экономический вес, чтобы к их мнению особо прислушивались. И а, я, может быть, не до конца поддержу тезис о том, что а, там, ВТО СОД а, не слишком эффективная организация, а, любые правила игры, которые есть, хотя бы какие-то, это лучше, чем отсутствие правил игры. Так что же и там, наличие милиции на улицах. Мы знаем, что украинская милиция вряд ли спасает от всех проблем иногда проблемы создает, все-таки ее существование это плюс а не минус, потому что от каких-то проблем она спасти все-таки может, то есть, да? точно так же и а, правила игры, которые создает ФТО. Просто не нужно а, полагать на нее какие-то ну, нереалистичные надежды и, и, и опять же на примере Украины мы знаем, что мы можем делать все что угодно и в итоге нам за это по большому счету ничего не будет. Третья новина этого тижня у нас пришла очень позитивно. Украинскую IT-компанию впервые в истории оценили и за 500 миллионов долларов. Компания называется Global Logic и владели там низко захидных фондов и другие захидные фонды и придбали. Власне, у меня такое питание, чи потрібно этому? Я думаю, что с точки зрения бизнеса это один вопрос. У меня здесь закрадывается главная мысль, попадут ли эти 500 миллионов в, скажем так, поток конвертации долларов в гривну, соответственно, поможет ли это Национальному банку каким-то образом, будет ли это вообще транзакция в таком виде. И второй интересный момент, как она отразится в статистике. Дело в том, что если она отразится в статистике какие-нибудь инвестиции, там портфельные или прямые инвестиции, как ее классифицируют, для кого-то это будет ну, большой прирост, 500 миллионов, да, кто-то заметит, кто-то журналистов напишет, что ну, у нас там инвестиции в страну да, выросли. А, ну, позвольте, ведь инвестиции это все-таки создание чего-то нового, а не перепокупка бизнеса. Далеко не факт, что эти средства будут использованы как настоящие инвестиции в будущем, поэтому это повод вспомнить о том, что когда мы смотрим на статистику по инвестициям, нужно понимать, что не все те инвестиции, которые у нас проходят по статистике, именно на самом-то деле являются. И вот у нас есть перекос: ушли прямые инвестиции, появились якобы портфельные. Вот нужно понимать, что это далеко не всегда реальные инвестиции, и эти цифры в Украине практически не имеют никакого ну, реального можно. фундаментального можно. смысла. Наши инвестиции ну, на Кипр здесь... и Кипр инвестиции ну, да, в Украину, это можно на самом деле здесь, то есть вот с точки зрения макроэкономики вообще развития дальше Украины, да, тут надо посмотреть, куда эти фонды, которые продали, куда они будут дальше вкладывать деньги. Если деньги эти будут вкладываться дальше в украинские новые проекты, то Послушайте. это отлично, это как раз вот будет то, что мы считаем действительно инвестициями. Покажи, вот с точки зрения микроэкономики не знаем эффекта, но с точки зрения украинского бизнеса это отличный сигнал, что все-таки на него есть спрос и здесь можно построить что-то. Ценне і продати його за більші діти. Це інше питання. Я так бачу щодо 500 мільйонів. Так? Ми сподіваємося, що сподіваємося, що їх можна буде продати на гривні, у нас буде проти валюти, і ми, ну допустимо, Ледва про це сподівається, він потеряє руки, бо 500 мільйонів це немало. За півроку він стільки десь витратив на підтримку курсу, насправді, за півроку. Але я так виявляю собі так, що тут низка інвесторів, і тут низка інвесторів. Оце Україна, це десь не в Україні. Отут 500 мільйонів, перейшло сюди 500 мільйонів, а сюди перейшли корпоративні права. Правильно? Ну, да. могли даже не заходить в Україну нет, гроші в Україну в принципі могли навіть не знаю. Подробності зділки але представляє, що где-то так, вот та все організовано в отношении українського it сектора, то это очень похоже на правду но, насправді навіть якщо б тут були українські власники цих фондів, mm. то вони все одно отримують гроші тут на своєму в рахунку. Краще так, Да, то есть, Поэтому я говорю, смотрим, куда дальше будут, если эти фонды развили, развитку в деятельности будут вкладывать дальше. Будете го готивку можете завести и тут всю готівку потратите на На новые. Будем надеяться, как она и получится. Або на подтримку західного автопрома, например, на купили какую-то машину. Цикавой дорогой. В принципі, позитиву немає в нас, да? Ну как ну вижу для бізнесу позитив, для економіки. Ну, посмотрим, як воно буде розвиватися далі. Ви доцінимо. У нас три новини було перше МВФ погіршив по нас світової економіки, але покращив по нас українською. Ми оцінюємо цю новину як неважливу. Віче нейтральну да, не для України э, забуваємо про прогноз по Україні. Ну но... нас світове важливіше тут перегляд мір важливі, і це скоріше негатив, чим позитив. Литва два на Росію в суд це новина теж. Негативна для України. Наскільки слід задуматися, як вести себе Україні в таких ситуаціях? Вона негативна, тому що ми теж хотіли поскаржитися, але розуміємо, що це ні до чого не, не допоможе. Третя новина у нас хотілося б, щоб вона була позитивною, але вона теж нейтральна. Українська компанія купує за 500 мільйонів доларів. Посмотримо, що будущее принесе от нам. Добре. Ну, основна приходом до основної теми цього тижня у нас Нафтогаз України в четвер, 10 жовтня. Здається, Україна в 40 жовтня опинився на межі технічного дефолту. Українська компанія перерахувала гроші. вона мала виплатити 70 мільйонів доларів тримачам, утримувачам облігації, але вона перерахувала ці гроші. Але через стару позову, судову справу, яка почалася ще до 2007 році, рахунок в банку Нью-Йорк був заблокований, і ці гроші вчасно не дійшли. Бо був ризик, що вони вчасно не дійдуть до інвесторів. И, власне, через это началась певная паника на финансовых рынках. Украинские облигации стали там, э Кутуватость, то есть дорого, да, и, в принципе, мы ожидали определенной реакции. И, ситуация могла развинуться, не очень доброе, правильно? Паша, можете роз... Можешь рассказать нам немного детальнее твоя вашей бирже? Люди, поража. близкие к тому, что происходит на украинском рынке евробандов, начали бить тревогу уже достаточно давно, потому что деньги должны были прийти 1 октября, и все не получали, не получали, не получали, не получали, не получали в основном, говоря, инвесторы свои средства. Ну, и было 10 дней, да, наверное. Да, приближающийся момент когда может случиться технический дефолт, потому что ну, хоть деньги и но инвесторы не получили все-таки. То есть проблема нефтегаза. Если состоится технический дефолт, тогда рассчитываться по долгам нужно правительству, минфину И есть такая опция, что если бы инвесторы захотели, они могли бы потребовать предъявления всего долга, то есть не просто купонного платежа, а всего долга, достаточно большой. И Украине сейчас в текущих условиях, когда и так проблематично выплачивать долги, еще найти там почти 2 миллиарда долларов, если не ошибаюсь, было бы не так просто. Это, скажем так, в позитив бы точно не сыграло. Но, слава богу, этого не случилось, то есть разум возобладал, как говорится. Какой у нас из всего этого урок? Урок в том, что особенности украинского ведения бизнеса, Бизнеса, что да, может быть, нефтегаз не виноват, может быть, они знали заранее, готовились, пытались что-то сделать. Не получилось, а может быть, что они проспали все, и потом как в последний момент похватились. Мы просто не знаем, да. Зная украинскую особенность, может быть, нефтегаз больше виноват, чем не виноват. Но, опять же, это предположение такое совершенно фонарное. Но понимаем, что украинские вот особенности могут существенно сыграть на нашем еврооблигационном рынке, а от этого зависит, может, ли правительство занимать деньги на международных площадках, и может ли бизнес нормально перезанимать деньги, да, то есть не обязательно погасить свой кредит э, или выполнить облигации, они же могут перезанять всегда. Вот, вот эти вот такие маленькие из маленьких историй складываются отношения к Украине, и, соответственно, растут ставки. И любой негатив э, в текущие условия, когда Украина и в целом подобные страны, ведь не только Украина, не очень-то любят, не очень-то в них верят, вот эти маленькие истории играют очень специфическую роль, э, и даже если вы, там, эксперт, вы все просчитали, вы не будете, которая там ошиблась на миллиард долларов, там, каких-то оценках, вы все просчитали, все продумали, все Украины будет хорошо, мы все расплатимся, все будет окей. Вот эти факторы, они могут влиять на рыночные ситуации и исказить полностью ваш прогноз. То есть всегда, когда прогнозируем ситуацию в Украине, лучше закладывать какой-то резерв мощности, что что-то может всегда пойти не так. И, и фактически за... вот этот резерв будет выражаться в том, что украинские облигации придется покупать с более высокой доходностью. Да? То есть никто не захочет покупать с низкой доходностью. Но это, правда, это, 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 это такая премия, да, премия за риск дополнительный. Да. Давайте, давайте поясним, как, как была ситуация. Есть деньги на рахунку нафтогаза в Украине, правильно? Да, разумею? деньги должны были... Есть много есть дробных отрабатывающих. Так как выпуск был в США, я так понимаю, правильно? Или что, в Европе был выпуск? Отбываясь. Не, ну если агентство, они Это там да, через с банк Бан Нью-Йорка, скорее всего, ну не, не важно, да. так или иначе, у них счет банк агент Агентом был Банк Банк Нью-Йорк, правильно должен быть до банк Нью-Йорк Тобто, гроші він він розміщував ці облігації. Гроші першочергово заходили туди. Відповідно, тобто він мав виплачувати Нафтогаз зі свого рахунку в Банку Нью-Йорк мав виплачувати гроші. Ну, просто в проспекті емісії прописано, з якого рахунту повинні здійснюватися деньги. Тобто з рахунку в українському банку, в Олексіян банку, умовно, вони перерахували на рахунок Банку Нью-Йорк тобто, цю суму грошей. А рахунок, який должен згідно документа розподіляти інвестиції інвесторів, так. Uh -huh. Они перечислили, говорять, що 1 жовтня Нафтогаз перерахав тоді гроші, да? і з цього рахунку, гроші. І з цього рахунку вони мали автоматично списатися на погашення. Не вони не пішли. Не пішли, тому що ще в лютому 2012 року да? постановою суду, Лондонського суду, було цей рахунок був арештований, по суті. Велике питання: чи мав можливість Нафтогаз, знайшов ситуацію, відкрити інший рахунок, в іншому банку, і з нього просто розрахуватися з. Юридический вопрос и э, вопрос достаточно больших тонкостей, на вот, него невозможно ответить, честно говоря, не зная ситуацию изнутри, причем не зная ее досконально изнутри. Вот здесь предположение я думаю, что не очень уместны. Но в моем представлении подозревать о возможной проблеме нефтегаз должен был. Соответственно, решать еще должен был тогда, в не пошло, да. Но и и -то... плюс еще все-таки мы ведь понимаем, что до вот момента, да, когда они там должны были погасить, сейчас вот уже закончились эти 10 дней, да, которые были у них, как вот такой, такая буферная зона, они должны успеть вот за эти 10 дней. Так они ведь понимали, что попав в эту 10-дневную зону, уже задержав платеж, уже они понимали, что будет информация и в СМИ, и везде, и котировки могут поменяться. То есть они, скорее всего, они то ли думали, что удастся как-то проскочить, то ли там деньги не арестуют, то ли договорятся. Ну, в конце концов, можно было закинуть больше денег на этот счет. То есть если бы там было больше денег, ну, то это всего на 20 ціна, так... 20 там 21 с какого миллионов долларов, да? То есть ну, закиньте бы больше, ну, на всякий случай. На 20 млн долларов. И більше. даже если арестують, эти не будут весь счёта арестовой, будуть. Ну так, так я надумаешь що... бы всі в об'ємі світі так делать? Не думаю, що, якщо монстр за хотів закинути на 21 млн більше, він просто погасив би старий борг і все, а так його примусили, по суті, да? Я ну да, то ж він думав, що да, от так би і списали, да, з нього і деньги. І от призначення вся компанія е-е в 19-му році, яка тоді там мали певні претензії щодо відео «Нафтогазу України», тоді ще попереднику «Укргазпрома», да? компанія така у нас була прекрасна. Ось. Вона отримала зараз ці 27 миллионов. Суд через те, що цей рахунок був прописаний в проспекті емісії на выпуск. Ну, Может быть, гроші просто заблоковані поки все-таки там, наверное, какие-то эпиляции могут быть, еще что -то. Ми Мы не знаем, ну, тут нюансів. Но как бы тут э, суть еще так, вопрос вот еще. Выпустить облигаций, да тому позвочу и не Ну, як как бы да, да. Ну як випуск? Якщо цей суд уже 15 лет длится в різних ну. інстанціях. І ми ж ще помним, що були там ситуації, вони вже выигрывали якісь рішення, у них були позитивні рішення, но там действовал мораторій на виплату долгов компаниями топливо-аналогического комплекса в Украине. Уже было ряд каких-то проблем. То есть это не было вот некоторые сейчас пытаются преподнести какой-то какой-то внезапный какой-то заговор, который вот вдруг кто-то организовал. То есть повысить да, стоимость украинских, украинских еврооблигаций? Был, был. То есть мы видим, мы, анализируя историю да, да. этого суда, мы видим, что это тянулось долгие долгие годы. Просто вот сейчас оно настало, Но когда-то должно было настать. То есть это не договор, да? Как некоторые. У меня, у меня главная претензия до этого Украины в том, что они снова голову вписывали. Сумму, а, она не ну, так, а, шуму. Шуму. а что ты хотел от государственной шуму. компании, где реально никто ни за что не отвечает? Треба было выйти it's в сильную позицию, 1-го и сказать, что гроши перерахованы. Мы, мы заплатили гроши перерасходование, все. А, Тоди, принайменно... Вне зависимости от озвучивания публики, не все так просто в корпоративном мире, может быть, этих как бы, дефолтов не случилось, потому что у мир имеет свои особенности, юридические тонкости. -то Люди, нет? которые близки к украинск, рынку еврооблигации, они как, они сначала ну, смеялись, потому что нифига ну, с всегда не первый раз чудит и ну, это все смешно, на самом деле, но когда Дедлайн начал приближаться очень активно и ничего не происходит, то да, начали переживать, потому что не понимают, что эффект из-за какой-то очень странности, такой технической, может быть существенный. И вот тут uh -huh. возвращаемся как бы к выводам и э, значимости всей этой истории потому том, что рынок очень чувствительная штука. Это не вопрос заговоров там или каких-то игр против Украины, потому что встречается сейчас там мысль о том, что вот еврооблигации Украины против них заговор играют на понижение. Извините, в начале 2000 2013 -го года люди бездумно покупали украинские еврооблигации, те, кто их не должен был покупать, и люди покупались вообще с дикими ожиданиями, что они будут там расти в цене бесконечно. Никто же не говорит, что это был позитивный заговор против Украины? Почему-то мы здесь воспринимаем, как если что-то плохое, ответ на заговор, если что-то хорошее, мы заслужили. Я, правда, не до конца понимаю, как они могли на этом заработать, ну, то я есть я они же, же покупают да, да, а потом продают да, дешево, да, да, да зато, зато, ну, можно так как-то понимать. Значит, видите, у нас э, святого главная пути последнего тишины, это, ну, например, На сайті Білого Дому є дуже цікавий напис, який приблизно означає наступне. Через те, що Конгрес не затвердив бюджет на наступний фінансовий рік, інформація на цьому сайті, на сайті Білого Дому, може бути неактуальною. Деякі запити можуть бути не виконані вчасно, і ми можемо не відповідати на ваші звернення. Власне, така ситуація на моїй пам'яті вперше в житті. Коли, там, це нормальна ситуація для України, коли ми приймаємо бюджет на поточний рік не минулого року, да, а десь там в квітні ми переживали таку ситуацію. Да. А в Штатах, коли таке трапилося, то це проблема, певно, виникла. Принаймні, навіть посольство консульства е Сполучених Штатів в Україні перестало просто працювати. тому що І, вони пише всі і агентства, не публікують економічні дані, в тому числі. Ти то, заходиш на сайт, мені вони кажуть, сорі. Уявляєте, якщо Що хоч один це? день затримки був би в Україні, якихось перерахувань, у нас би все зупинялось. Б. Не працювало б там Київ виключно, вимикало опалення після того, як один день ти не заплатив за опалення. Або, наприклад, Нафтогаз не подавав газ, якщо ти затримав, платіж якийсь кому Да хотя бы не могли прошить эти ну, ладно, сейчас я думаю, они как-то решат. Мне кажется, это все Ну как иначе, если у них там нет механизмов. недостатков. Ну, просто, мне кажется, это хорошо. Хорошо в чем? В том, что хотя бы есть диалог. Нет вот этого, знаете, вот популизма, который во всех странах, вот, он вот одна линия, да, вот популизм и все. И хотя бы есть в США несколько мнений. Это уже хорошо. Есть альтернатива популизму, да, и есть желание как-то... Э, как-то по-другому смотреть на... Я вижу, что позади в США наблизились до Украины ментально. Я вот вижу, что это... А, мне кажется, У нас что... -то... тоже много думок, коммунисты. Не, дисков, ну а что, лучше, когда в одной картина. стране все, все одно, одно, мнение вот, будем стимулировать до, до, до там, второго пришествия? Хотя бы едем, не, ну мало, ну а как? Тут, я вот смотрю графики, да, вот эта таблица, у них тут как бы все по восходящей. Долг растет, расходы растут, все? Экономика тоже растет. Я не знаю, что вы могу не согласиться насчет полезности диалога и отсутствия популизма, потому что мне кажется, что мы наблюдаем на самом деле для США достаточно уникальный случай крайнего популизма, когда людей банально обманывают в Ой, колоссальных масштабах. Я бы сказал, что там есть там, две стороны, там может быть даже три стороны. А есть сторона такая вот скорее центристских демократов, есть сторона достаточно агрессивных консерваторов в случае республиканцев, и с третьей стороны очень радикальных консерваторов. Вот. И похоже, что вот эта последняя крайняя сторона она дико обманывает людей, потому что а, вместо того, чтобы решать долгосрочные проблемы с а, государственным долгом, возможным из дефицита бюджета, а, где вообще проблема? Проблема в том, что социальные выплаты в будущем будут очень высокие, потому что а, стареет население, там будет тоже старение да, населения. А, цифру представим, ну, вот сколько? они планируют, что там, на 2023 год там, у них будет общие расходы бюджета 6 миллиардов. Сейчас они 3, ой, триллионов. Сейчас они 3,5 триллиона. Вот подтверждение. Этого. Здесь экономика в номинальных выражениях, я думаю, что по вот этим прогнозам она и вырастет соответственным образом. То есть номинальная экономика растет, есть пару процентов инфляции плюс пару процентов самого реального роста. Вот, это, в общем-то, может быть не так страшно, это вот увеличение такое. Но когда мы говорим о проблемах, мы смотрим в После 2020 года, туда-туда, это туда, достаточно туда, туда, далеко, И здесь очень много предпосылок, которые могут не оправдаться. Например, там с демографией может быть что-то по-другому, может не реформировать систему, потому что без реформы системы никак из этого не выпутаться. Вместо того, чтобы решать долгосрочные, непопулярные проблемы, потому что никто не хочет э, сталкиваться с ситуацией, когда у меня мою будущую там, пенсию или социальные выплаты будут забирать. Это нужно делать сейчас, потому что нужно реформировать систему они пытаются сократить краткосрочный дефицит бюджета, который возник, потому что экономика оказалась очень глубокой рецессии. То есть это нормальное то, явление. То, то, есть то что реально не повлияет там на будущее. Совершенно. Даже, ухудшает ситуацию, потому что если мы сейчас сокращаем дефицит бюджета, мы не даем экономике расти сейчас, и в итоге тренд роста ВВП там, да, и, естественно, доходов бюджета в будущем мы занижаем. Вот, и поэтому под предлогом борьбы... Там, с большим государством, там, вот то, что стало популярным в 2010 году, когда типатия пришла, ну, по к власти, потому что они реально пробились вот так вот серьезно. Вот, вот, эксплуатируя непопулярность большого государства и там, вмешательство в жизнь людей, да. американцы особенные в этом плане, они не любят, когда звонят там, в квартиру и что-то хотят, особенно когда забирают деньги. Вот на фоне этого они усугубляют долгосрочные проблемы, на самом-то деле. Но, это... с стороны, они спозиционируют именно как попытку решить эти проблемы. Ведь если мы видим так ситуацию, если сейчас ничего не менять, и расходы будут по-прежнему расти, в том числе по этим массе этих программ, да, вот, там, бедность, там, здравоохранение, там, и так далее, там, вот, то есть тоже ведь не решают, Демократы тоже очень далеки от решения долгосрочных проблем. Честно говоря, я не видел серьезных проектов, вообще серьезных проектов решения долгосрочных проблем. Была комиссия, как сократить дефицит бюджета, достаточно давно от нее немножко. Как... Талісь взяти і но навіть вона не касалась довгосрочних реальних проблем. Они пытались країти структурний дефіцит. Ну власне, ми продовжуємо говорити про цю тему наступного тижня, бо вона буде розвиватися. А насправді на нас це не так сильно впливає, бо візи в Америку посольство США продовжує видавати, адже за них платимо ми, а не бюджет США. Дякуємо за увагу. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі наступного тижня.